엘리야입니다. 언제든지 누구에게나 환난의 때가 반드시 옵니다. Всегда у каждого человека может произойти такое, то, что как буря происходит в жизни. 위기가 오기도 하고요. Приходят и кризисы, 큰 어려움이 찾아오기도 하고 и большие трудности могут прийти. 핍박이 오기도 해요. И также могут гонения прийти. 이게 개인적으로도 옵니다. И это может прийти каждому человеку лично. 그리고 교회적으로도 오고요. И также это может прийти и в церкви. 국가적으로도 와요. И также это может прийти и в самой стране. 국가적으로 온다는 거를 제가 계속 얘기했는데 진짜 우리나라에 국가적으로 위기가 왔어요. Я говорил то, что кризисы могут быть в самой стране, и реально в нашей стране также были кризисы сегодня. 언약의 관점에서 해석하면은요. 굉장히 재밌어요. Если посмотреть с точки зрения завета, тогда это очень даже интересно. 그리고 헷갈릴 게 없습니다. И не в чем даже колебаться. 자, 이런 재난이 계속 이제 찾아온단 말이에요. Вот такие бедствия приходят иногда. 이럴 때 두 부류로 나누어집니다. И тогда разделяются люди на две категории. 여기에서 이 유랑민이 되는 사람이 있어요. Есть люди, которые уже, получается, блуждают. 여기에서 남는 자가 있습니다. Есть люди, которые остаются. 유랑민은 어떻게 되느냐? 신앙생활도 잘했는데 이 큰 위기 어려움이 찾아오니까는요. 옛날로 돌아가요. Что происходит с теми людьми, которые блуждают? Когда приходят какие-то кризисы, когда трудности приходят, они, получается, вот так остаются. 그야말로 이렇게 세상 24, 떡 24, 종교 24 이렇게 가요. Они идут в такую, получается, как мирское 24, или о хлебе 24 думает, или как религия 24. 그러니까 이제 이 염려 24로 이제 들어가죠. Они просто входят, получается, в переживание 24. 예를 들어서 30년 동안 지금 우리가 언약이 계속 이렇게 왔어요. 흘러왔어요. Вот мы в течение завета, получается, в течение 30 лет шли до сегодняшнего 우리가 дня. 30년 이렇게 오는 동안에 이제 기존 종교는 30년 후퇴를 했어요. И получается, 30년 전 그대로 내지는. получается, пока мы шли в течение этого завета, получается, другие религии остались в том. 근데 30년 이렇게 왔는데 옛날로 가겠다는 사람들이 되게 많아요. И несмотря на то, что в течение 30 лет мы шли по дороге завета, есть люди, которые все равно хотят вернуться в прежде. 그래서 제가 볼 땐 60년 후퇴하는 것 같아. Это что означает? Просто они возвращаются, получается, как 60 лет 남은 자는 назад. 어떻게 되느냐? А остающийся человек, как он делает? 24, 25 영혼으로 시작이 이제 들어갑니다. Он входит, получается, в начало 24-25 вечность. 남은 자기 때문에 반드시 남은 자, 순례자, 정복자 이 이제 언약을 이제 흐름을 타요. Он идет, получается, в течение завета оставшийся человека, пилигрима, и также, получается, того, который, получается, завоевателя. 오직 유일성 재창조 이속으로 들어갑니다. Входит, получается, только в единственность и в новое творение. 어떻게 이렇게 들어가느냐? Как он входит в это? 평상시에 늘 기도 24를 누렸던 거예요. В повседневной жизни постоянно наслаждается молитвой 24. 그러니까는 평상시에 늘 보호자의 은혜를 이제 받는 사람이에요. Это был такой человек, который в повседневной жизни наслаждался благодатью престола. 그리고 이 사람은요 평상시에 이렇게 기도의 비밀을 누리기 때문에 어떤 것에도 영향받지 않습니다. И так как этот человек в повседневной жизни получает ответы на молитвы, и поэтому он не получает никакое влияние. 빌립보 4장 11절 13절처럼 비밀이 있고 비결이 있어요. Как Филиппийцы 4 глава с 11 по 13 стих говорится, то, что есть непременно, получается, тайна всего этого. 여러분 그렇다면은 우리 신앙인이
둘 중에 하나거든요. Тогда мы люди веры, тогда одна из двух должно быть. 1번에 해당될 수도 있고 2번에 해당될 수도 있습니다. Ты можешь оставаться в первой категории, либо во второй категории. 여러분 여기 보세요. 하나님의 것이 있는지 한번 보세요. И вот посмотрите, здесь разве есть Божье вообще? 세상 24, 떡 24, 종교 24, 염려 24. 이 속에 무슨 하나님의 나라가 있고 하나님의 뜻이 있겠습니까? Да, мир 24, хлеб 24, религия 24 и переживания 24. Здесь даже нет Божьего царства никакого. 그러니까는 이렇게 방랑자가 될 수밖에 없는 거죠. И, конечно же, он будет постоянно блуждать. 그러니까 뭐 이리 갔다가 저리 갔다 그러는 거죠. И будет постоянно ходить туда и сюда. 어느 쪽으로 가야 내가 나한테 유리할까? 잔머리 쓰는 거죠. И начинает постоянно думать, куда мне пойти для того, чтобы получить свою же выгоду. 이게 교회도 그렇고 정치판도 그렇고 사업에서도 그래요. Это происходит, получается, и в миру, и получается в политике, и даже получается в бизнесе. 이런 일은 계속해서 예수님 재림하실 때까지 개인적으로, 교회적으로, 국가적으로 찾아오게 될 것입니다. И такие все дела, получается, и лично, и даже, получается, в стране будут такие кризисы приходить до второго пришествия 이럴 Иисуса. 때 이 비밀을 누리니까는요, 굉장히 해석을 바르게 하는 거예요. Так как ты наслаждаешься этой тайной, поэтому в такие случаи ты правильно расшифровываешь все. 헷갈릴 게 전혀 없죠. Нету ни в чем заблуждения даже. 왜냐하면 흔들리지 않는 답을 갖고 있으니까는. Потому что ты имеешь тот ответ, который ты не будешь даже колебаться. 우리는 절대 언약을 붙잡고 있단 말이에요. Мы держимся за абсолютный завет его. 어떤 경우에도 변하지 않는 답이 있어요. И у нас есть ответ, в каких бы ситуациях мы ни находились, который не будет никогда меняться. 이 사람들 속에는요, 하나님의 견고한 망대가 딱 세워져 있는 거예요. В такого человека, получается, твердая Божья башня поставлена в 그리고 нем. 내 속에 견고한 보호자의 망대가 딱 세워져 있습니다. И во мне, получается, поставлена твердая Божья башня во мне. 그러니까 내가 보호자하고 통하고 있단 말이에요, 평상시에. И получается, в повседневные дни я имею обращение с Богом. 보호자하고 통하는 사람은요, 세상과 통할 필요가 전혀 없어요. А взаимопонимание с Богом, получается, если у тебя это есть, тогда даже не нужно взаимопонимание с этим миром. 성경에 쓰임 받았던 사람들은요, 전부 한결같이 이렇게 보호자의 비밀을 누렸던 사람입니다. Люди, которые, получается, были использованы в Библии, это были те люди, которые имели взаимопонимание с престолом Божьим. 이 엘리야가 바로 이제 그런 사람이었어요. Вот Илия был таким человеком. 엘리야가 이 로뎀나무 아래 이제 있게 되죠. Илия, получается, находился под можжевеловым кустом. 그리고 이 호렙산에서 이제 있게 되죠. И также он находился на горе Хариф. 그리고 미션을 이제 붙잡게 됩니다. И также он ухватился за миссию. 이제 하나님의 이제 이 소리가 이제 들리는 거죠. Он начинал слышать Божий голос. 여러분 이 엘리야 때야말로 진짜 더 무시무시한 이런 어려움이 찾아왔단 말이에요. Приходят тогда, получается, такие большие такие трудности. 전부 다 개인적이고 교회적이고 국가적인 이런 문제예요. Разные проблемы, которые могут быть и личные, и церковные, и, получается, и также в стране. 이세벨이라고 하는 이 아합의 이제 왕비죠. 이세벨이 이제 사신을 이제 그 신하를 엘리야에게 보내갖고 너 죽일 거다, 죽음을 당할 거다 통보를 합니다. И знаете, Изавель, она посылает, получается, весть Илии, говоря то, что я скоро тебя убью. 그러니까는 이 그 엘리야는 뭐 두려워할 수밖에 없죠. И, конечно же, Илия, наверное, он боялся этого. 도망할 수밖에 없죠. 도망을 가죠. И, конечно, он убежал. 그리고 이제는 뭐 더 이상 버틸 힘이 이제 없는 거예요. И уже не было у него сил это, знаете, уже все это перебореть. 그래서 죽어야겠다. И он решается 모든 просто 걸 다 умереть. 포기하죠. И он все сдается во всем. 그야말로 이제 절대 불가능의 상황이 이제 딱 되죠. И у него пришло только событие, когда абсолютно невозможно все. 이때 엘리야가 로뎀나무 아래에서 깊은 기도 속으로 들어간 거예요. И тогда Илия под можжевеловым кустом входит в глубокую молитву. 그리고
오직 속으로 들어갔습니다. и входит в единство только. 여러분 이 원리가 어떻게 진행이 되는지 보세요. Вот посмотрите, как это принцип происходит. 그러니까 엘리야에게 25시일 일어나잖아요. И 그죠? поэтому происходят дела 25 часов Илии. 엘리야 인생이 작품이 돼 버리잖아요. И его жизнь превращается в шедевр. 남은 자가 되죠. Он остается как 또 оставшийся 남은 자 человек. 7,000명 찾아내죠. И он также находит, получается, оставшиеся 7 тысяч людей. 그리고 순례자 정복자의 길을 가죠. И он идет по дороге пилигрима, и также он завоеватель. 여러분 이게 결국에는 7망대, 7여정, 7이정표예요. Это есть 7 башен, 7 путешествий и 7 указателей. 이거를 모르는 사람들은요. 왜 성경에도 없는 단어들을 많이 쓰냐 이렇게 얘기할 수 있어요. Те люди, которые не знают этого, они начинают говорить, почему вы используете такие слова, которые не написаны в Библии? 무슨 놈은 숫자가 이렇게 많으냐 또 이렇게 얘기하기도 합니다. Могут сказать, почему так много цифр используете? 숫자 외우려고 하니까는 너무나 많어. Так как очень много чего-то вызубрить надо, и они начинают 그리고 говорить что-то. 단어들도 생소한 게 많어. И очень много таких слов, которые даже не слышали. 이 속에 있기 때문에 그렇습니다. Так как ты находишься в этом, поэтому можешь так говорить. 이 속에 있는 사람들은 죽었다 깨나도 이 남은 자에게 일어나는 이 속에 못 들어오잖아요. Те люди, которые находятся в этом, тогда они не могут находиться в тех вещах, как оставались те люди в оставшихся. 환란을 통과해야 남은 자가 되는 거거든요. Нужно пройти всю эту бурю, чтобы быть человеком оставшимся. 환란 가운데에 복음 24를 배우는 거예요. И через эту бурю ты обучаешь, получается, благую весть 24. 죽음의 위기 가운데 오직이 됩니다. Перед смертью, перед кризисом смерти, тогда у тебя получается только. 성삼위 하나님께 또 보호자에 집중하는 게 뭔지 이때 이제 알게 돼요. И так, в таких ситуациях ты уже понимаешь, как можно сосредоточиться на Бога Триединого. 그럼 이 사람들에게는요 자연스럽게 이제 계속해서 로마를 향해서 이정표가 이제 가는 거죠. И такому человеку, естественно, и даже, получается, просто натурально, они идут по путешествию, получается, к Риму. 근데 환란, 시험, 핍박 올 때에 이렇게 옛날로 돌아가는 사람들은 어떻게 됩니까? Но что тогда с теми людьми, когда приходит буря или там кризис, они возвращаются в старом? Что происходит с ними? 이게 무슨 말인지 하나도 알아듣지를 못하는 거예요. Они вообще даже не понимают, что это за слово вообще. 맨날 같은 얘기 또 한다고 생각하는 거예요. Они считают, что одно и то же просто постоянно говорят. 이 비밀을 진짜 아는 사람은요 계속해서 24 속으로 들어갈 수밖에 없어. Те люди, которые знают эту тайну, они будут постоянно входить в 24, в тайну. 이 사람들은 전부 다 나는 안 되는구나 이거를 고백했던 사람들이에요. Это были те люди, которые все исповедовали, что да, у меня не получается ничто. 로뎀나무 아래에서 엘리야는 자기 자신의 모든 걸 내려놓습니다. Под можжевеловым кустом Илия оставляет все свое. 그렇게 열심히 했는데 남는 게 아무것도 없었어요. Он так усердствовал во всем, но ничто у него не осталось. 그래 결국에는 죽어야 되겠다 이 생각이 들 정도로 И в конце концов он приходит к тому, что просто нужно умереть. 이때 하나님이 천사를 보냅니다. И тогда Господь отправляет ангела 그리고 물과 떡을 이제 주게 되죠. и дает ему воды и хлеб. 그리고 엘리야가 이 천사가 이제 또 오죠. И ангел приходит снова к нему. 천사가 또 와갖고 엘리야에게 중요한 이제 힘을 주지요. Ангел приходит и дает ему важную силу. 그래서 (40주야를) 갈 수 있는 힘을 이제 얻게 됩니다. И подкрепившись этим, он идет 40 дней, 40 ночей. 이 힘이 어디서 나오겠습니까? Эта сила откуда пришла? 열심히 턱걸이하고 헬스하고 이러면 이 힘이 나오겠습니까? От того, что ты хорошо в спортзале занимаешься или подтяжкой занимаешься, эта сила придет? 여러분 이 힘은요 독산성에서 나오는 거예요. 이 힘이 호렙산에서 나오고 호렙산. Эта сила приходит, получается, с этим можжевеловым кустом. 여러분 나의 호렙산이 그 의미잖아요. Точнее, горе Харифа, получается. Это есть моя же 이거를 Хариф. 알면은요 뭐 다른 얘기 할 필요가 없어. И не нужно даже другого иного говорить. 기도 시작하면 다 끝나버리는 거잖아요. Потому что это все заканчивается молитвой 여러분 이렇게 24. 해서 이제 천사가 호렙산으로 이제 이 엘리야를 이제 인도를 하죠. Итак, ангел ведет Илью на гору Хариф.
엘리야야, 네가 왜 여기 있냐? Илия, что ты здесь делаешь? 이게 무슨 말이죠? Что это означает? 정체성에 대한 질문이에요. Это есть вопрос его личности, 너의 영적 정체성이 뭐냐? идентичности. Что за твоя идентичность? 너의 영적 현 주소가 뭐냐? Что за твоя духовная, получается, духовный адрес твой? 네 영적 상태가 뭐냐? Какое твое духовное состояние? 너는 주 관심이 뭐냐? Что за твой важный интерес в 네 жизни? 삶의 최우선순위가 뭐냐? Что является для тебя приоритетом? 너에게 있어서 생명 걸 만큼 가장 가치 있는 게 과연 뭐냐? Для тебя что является самым ценным вещем? 이 질문을 9절 13절에서 이제 계속해서 하지요. И об этом, вот получается, он спрашивает в 9 и 13 стихе. 이때 엘리야는요, 이 열심을 얘기합니다. И тогда Илия говорит о таких усердиях. 그리고 오직 나만 남았다라고 얘기해요. И он говорит то, что остался я один только. 아닌데 지금 뭐 하나님이 예비한 제자들이 많이 있는데 오직 나만 남았다. Но это было не так. Бог подготовил учеников, но он говорит, я остался я один. 그리고 여기에서 급하고 강한 바람, 그다음에 지진, 그다음에 불, 이걸 하나님 이제 보여주시죠. И Господь показывает сильный ветер, землетрясение и огонь. 왜냐면 이게 바로 그 엘리야의 예전에 관심사였거든요. Потому что для Илии это был вот интерес для него раньше. 엘리야는 이거에 주로 은혜를 받으려고 했던 사람이에요. Илия был таким человеком, который хотел получать благодать через вот эти вещи. 열심, 나 중심. Усердие и акцент на меня. 그다음에 이제 신비, 뭐 능력 이런 것들. И сила или мистицизм в этом был интерес. 그런데 아주 중요한 사실. Но важный факт. 임마누엘이 안 됐던 거예요. У него не получалось Иммануил. 제일 중요한 거를 이제 잊어버린 거죠. Самое важное он забыл. 왜냐면 내가 지금 새파랗게 살아 있거든요. Потому что я вот живу сейчас. 내 열심과 내 방법으로 하고 있단 말이에요. Я вот жил своим усилием, своим методом. 제자 찾아야 되는데 나 혼자 해야 된다고 생각하는 거예요. Нужно искать учеников, и он думал, то, что мне одному нужно это все 주로 делать. 관심이 신비, 능력 뭐 이런 것들. И интерес только был в мистицизме или в силе. 아무리 봐도 하나님은 여기 없잖아요. Ну, как ни смотри, тут нету даже Бога. 하나님이 없다 이 말은 지금 하나님하고의 관계가 좋지 않다는 얘기죠. Бога тут нет, что это означает, что взаимоотношения с Богом не очень хорошие. 여기에서는 인간 능력의 이상의 것이 나올 수가 없어. И здесь, конечно, не будет больше человеческих всяких вещей. 기껏해야 이제 자기 수준이죠. Только остаешься с человеческом уровне. 하나님이 호렙산에서 이거를 깨닫게 하신 거예요. И Бог дает осознание на горе Хариф. 그러면서 굉장히 중요한 이제 사명을 주십니다. И дает ему очень важное предназначение. 세미한 음성. 이제 원래 이제 영어 직역하면 아주 점잖은 이 속삭임. 이제 세미한 음성. 하나님의 이제 음성이 들려요. Вияние тихого ветра, как тихий голос, получается, слышал Божий голос. 그리고 하사엘에게 기름을 부어서 왕을 세우라. И говорит, помажь Азаиля и поставь царя. 아람이라는 나라의 왕도 이 엘리야가 이제 세우게 됩니다. И получается, Илия ставит царя над Сирией. 그리고 예후에게 기름을 부어서 이스라엘의 왕을 세우라. И также помажь и Иуя, и царя Израиля. 그리고 엘리사에게 기름을 부어서 네 후계자가 되게 해라. И также говорит, помажь Елисея, пророка, вместо себя. 그리고 7천 제자 내가 준비해놨으니까는 찾아내라. И 7000 учеников я подготовил, так что ты найди. 지금 우리는 요거 그대로 이렇게 하고 있습니다. Мы сейчас с вами также делаем все. 그러면 지금 계속해서 우리가 24를 누린단 말이에요. И мы постоянно с вами наслаждаемся 24. 25의 일이 일어난단 말이죠. И происходят дела 25 часов. 그리고 이제는 영원의 작품이
우리에게 계속 찾아와요. И постоянно приходит такой шедевр, как вечный шедевр. 이렇게 돼야 저는 우리 인생의 본론이고 신앙의 본론이다라고 저는 봅니다. Так должно произойти, тогда я считаю, что это есть в нашей жизни веры самая главная тема, и также есть, получается, в нашей жизни веры самая главная тема. 그래 이 위기와 어려움과 핍박과 이런 게요. 굉장히 좋은 거예요, 이게요. И знаете, вот эти кризисы, гонения и трудности, на самом деле это очень хорошее. 그 국가적인 어려움 가운데도 저 국회의원, 저 사람 다 그렇구나. 이런 보이시죠 이제 그 전체가요. И когда даже национальные кризисы приходят, этот человек, тот человек, та сторона, и вы можете это все увидеть, так? 여당은 어떻고 야당은 어떻고. Как это, получается, правительство делает с левой стороны, с правой стороны. 그리고 당 대표 그분들은 또 어떤 사람이고. И, получается, все директора этих сторон, какие они, получаются, люди, сразу выявляются. 이거를 어떻게 해석할 것인가? И как ты будешь это расшифровывать? 제가 저쪽에서 정부에서 저를 부를까봐 내가 말을 못 하겠어요. Я не буду говорить, потому что мне, думаю, потом вызовет, получается, 근데 해석이 государство. 분명합니다. Но непременно уже выявляется все. 교회들 정신 차려라. Церкви, придите в себя. 전 세계에서 유일하게 날마다 시도 때도 없이 예수는 그리스도 하는 단체가 우리밖에 없습니다. Знаете, по всему миру, если так посмотреть, мне кажется, наша только организация, которая говорит только о Иисусе Христе постоянно в разных ситуациях. 죽으나 사나 맨날 예수는 그리스도예요. Ты умри или не умри, всегда постоянно говорят Иисус Христос. 30년 이상을 그렇게 했어요. И так это было уже в течение 30 лет. 그런데도 답이 안 나. Но все равно нету ответа. 그런데 그거마저 안 하겠대 이제. Но есть люди, которые говорят, даже я и это не буду теперь делать. 1년에 한 번 예수는 그리스도 하려고 이제 가요. И они теперь идут по такой дороге, чтобы говорить раз в год Иисус Христос. 맨날 해도 안 돼. Постоянно не 우리 잘 안 получается. 되잖아요. 맨날 해도 안 Но 되는데. даже если каждый день ты исповедуешь, так не получается. 맨날 해도 안 되기 때문에 광야 40년 뺑뺑이 돌려야 돼. И так как не получается, поэтому я буду находиться в пустыне 40 лет и постоянно по кругу 그러다가 идти. 아니나 다를까 환란의 바람이 딱 부니까는 딱 표시 나잖아요. И вот сразу буря пришла, и сразу выявляется все. 그래서 예수는 그리스도 싫다 그러고 나가요. И люди сразу разделяются, говорят, я не хочу Иисуса Христа, и я ухожу. 그러면 하나님 뜻은 어떻게 되고 하나님 나라는 어떻게 됩니까? Тогда что же будет с Божьей волей и с Божьим царством? 그러면 할 수 없어요. Тогда ничего не поделать. 하나님은 국가적인 환란 일어나게 하셔야 돼요. Бог будет делать такую бурю национальную. 한 국가 한 나라에 잘 되고 못 되는 거 하나님은 주관하고 계십니다. Бог управляет, получается, над нацией, над страной всего. 그 기준이 뭐냐? И какой стандарт его? 교회가 뭐 하고 있느냐 이게 기준이에요. Стандарт того, то, что церковь делает. 그렇다면 니네들 한번 해봐라 그렇게. Тогда он может сказать, ну давайте вы попробуйте. 복음 말고 다른 거 해봐라. Попробуй, кроме иное, помимо 그래서 благой вести. 극도로 이상한 사람의 백성 돼봐라. И 어떻게 попробуй 되는지. быть странным человеком и посмотри, что будет. 여러분 이 원리 그대로 되어져요. И по вот такому принципу будет 그럼 так. 결론이 뭐냐? Но тогда заключение что? 복음이면 다 끝납니다. Благой вестью все закончится. 복음이 뭔지 모르니까는 그런 소리 하지 말라 그러지. Так как ты не знаешь, что такое благая весть, поэтому ты такие вещи говоришь. 그냥 기도 아니에요. Непростая благая весть, 이 непростая 엘리야가 молитва. 했던 열심히 하는 기도, 열심 특심의 그런 기도, 그 기도 아니에요. Не такая молитва, как Илия делала, как усердно делать. 기도 24 하면 끝납니다. Молитвой 24 покончено 뭐 все. 신경 쓸 필요도 없어요. И не нужно даже смотреть на что-то другое. 어떻게 돌아가는지는 여러분들 그냥 영화 감상하듯이 그냥 감상하시면 돼. Интересоваться иному. Просто смотрите, как фильм вы смотрите. 중요한 거는 하나님은 복음과 전도 중심으로 모든 거 움직이실 것입니다. Самое важное, то, что Бог будет движет всеми вещами в центре благой вести и проповедования. 어떻게 움직이느냐? Как Он будет все этим двигать? 이렇게 7망대, 7여정, 7이정 피의 길을 가는 사람 통해서 하나님 하실 것입니다. Бог будет делать через теми людьми, которые будут идти по пути 7 башен, 7 путешествий и также 7, получается, указателей. 요 사람들은 그냥 가면 돼. 자기 길을 가면 돼. А вот эти люди пусть идут по своим 이 дорогам. 사람들이 잘 되고 못 되고 신경 쓸 필요도 없어요. И даже не нужно интересоваться, хорошо у них дела идут или плохо. 이 사람들은 환란 때문에 교회가 손해 본다고 생각합니다. И они думают, из-за вот этих всяких бурь и трудностей церковь приходит, получается, в минус. 이 환란으로부터 성도들을 보호해야 되기 때문에
말씀 운동 안 하겠다라고 얘기합니다. И они думают, через вот такие бури нужно как-то там, получается, прихожан как-то оберечь, и поэтому они не интересуются даже в Божьих всяких вещах. 후대들에게 더 이상 이단이라고 하는 프레임을 씌워주면 안 된다. 그러기 때문에 안 하겠다고 선포합니다. И они провозглашают то, что говорят, то, что нельзя, чтобы наши потомки потом, чтобы им говорили, что это и еретика, и поэтому они сдаются всему. 그러면 가면 돼요. 그렇게. Тогда пусть они идут по своим 그죠? путям. 가면은 틀림없이 이 사람들은 요 네 가지가 계속 찾아올 겁니다. Но непременно им вот это 4 вещи постоянно будут преследовать. 여기에 하나님 뜻, 하나님 나라 없잖아요. Здесь нету Божьей воли, Божьего Царства. 여러분 그렇다면 우리는 간단합니다. Тогда нам просто, 더 복음 24, тогда все больше благая весть, 더 기도 24. все больше молитва 24. 이제 엘리야는 헷갈리지 않아요. И теперь Илия, теперь не 딱 колебается. 미션 딱 붙잡았어요. Ухватился за конкретную миссию. 흔들리지 않는 답을 딱 내렸어요. Он уже сделал конкретный твердый ответ, в котором не 이제는 колебается. 고자하고 너무 잘 통해. А теперь взаимоотношения с престолом очень 이제는 хорошие. 세상 소리는 시끄러운데 시끄럽고 복잡하잖아요. Мирские слова, знаете, они очень шумные, очень много всяких разных вещей. 근데 하나님의 소리는 이 윕스퍼라고 하는 이 단어가 속삭인다 이런 뜻이잖아요. Но вот Божий голос, как говорится, тихий голос, 아주 온유하고 작고 이 속삭이듯 하는 그러한 하나님의 음성 이게 들려야 돼 귀에. нужно услышать этот Божий голос, который покойный, тихий, говорит Бог. 이런 엘리야를 통해서 하나님은 시대 문제, 국가 문제, 교회 문제, 개인 문제 해결하십니다. Итак, Господь будет разрешать проблемы, получается, эпохальную, и также личную, и церковную, и национальную проблему. 지금도 7천 제자 하나님 준비해 놨어요. И сейчас же Господь подготовил 7000 учеников. 한국에 와 있는 다민족들 가운데 제자 준비해 놨습니다. Среди даже иностранцев, которые находятся внутри Кореи, Бог подготовил учеников. 누구에게 하나님이 붙여주겠습니까? Кому Он прикрепит этих людей? 말할 필요가 없죠. Не нужно даже говорить. 오늘 이 말씀 그대로 여러분들이 응답으로 확인을 하셔야 돼요. Я желаю, чтобы вы сегодняшнее слово вы могли как ответ выявлять и увидеть это. 말씀 성취의 축복을 최고로 누리게 되시기를 Я 바랍니다. желаю, чтобы вы наилучше могли наслаждаться благословением свершения этого слова. 하나님 아버지 은혜를 감사드립니다. Господь, мы благодарим за Твою благодать. 우리는 개인적으로도 살아가기가 많이 힘이 듭니다. Господь, нам даже лично проживать в этом мире очень тяжело. 교회적으로 너무나 우리는 연약하고 무능합니다. И внутри церкви мы являемся очень бессильными людьми. 국가적인 큰 어려움을 만났습니다. И также мы встретились с большими кризисами национальными. 이런 때 하나님이 우리를 유랑민이 아닌 남은 자 되기를 원하시는 줄을 믿습니다. И в таких случаях мы верим в то, что Ты хочешь, чтобы мы были оставшимися людьми, а не рассеянными. 이제는 우리의 24가 복음과 기도로 바뀌게 해 주시옵소서. А не блуждающими. Сделай так, чтобы наша молитва превратилась в молитву в 24 благую весть. 망대 여정 이정표의 길을 행복하게 가게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы мы счастливо могли идти по пути башни и также Твоими путешествиями. 엘리야처럼 날마다 하나님의 음성을 듣게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы мы каждый раз могли слышать Твой голос, как слышал Илья. 하나님께서 준비하신 엘리사와 7천 제자 만나게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы мы могли встретиться с Елисеем и 7000 учеников, которые Ты подготовил нам. 왕 앞에 서게 하시고 왕을 세우게 해 주시옵소서. Дай нам предстать перед царем и дай нам поставить Твоего царя. 예수 그리스도의 이름으로 기도드리옵나이다. Во имя Иисуса Христа мы Тебя молились. 아멘. Аминь.